Паровой камин – это передовая разработка. За счет своего света и пара создается имитация живого огня. Благодаря имитации живого пламени камин создает атмосферу домашнего уюта. Камин с каждым годом набирает все большую популярность, ведь камин – это эффектно, стильно и красиво. Они отлично вписываются в любой интерьер. Дизайнеры, возьмите на заметку. Паровые камины вы можете использовать где только захотите. Это квартиры, загородные дома, гостиницы, рестораны и даже офисные помещения. Паровой камин абсолютно безопасен и для детей, и для животных. Паровой камин очень прост в сборке. Достаточно включить его в сеть и налить дистиллированную воду. У камина есть настройки: регулировка высоты пламени, подсветка и таймер. А еще у камина есть функция – это имитация треска дров. Ее можно на панели включить и выключить. Камин создает особую атмосферу уюта и спокойствия. Заряжает положительной энергией, помогает привести в порядок все мысли и чувства. Если вас огонь завораживает так же, как меня, скорее звоните нам.